Бани сегодня все работают на берегу. Ну, на крещение можно искупаться и в море. Вышел из бани, нырнул. Тоже нормально. Можно и дома, как говорится, под душем. Можно и в бане. Попариться и нырнуть в море. Бодряковая водичка сейчас. Очень бодряковая. А это боцман, он ловит волны обычно. Давай, боцман. Апа! Любитель анапской волны. Вот же душа морская. Давай, лови. Сейчас его волна подойдет. Но сегодня волн мало. Вот она. Искупаться сегодня. Апа, боцман. Если искупаться как? Не надо купаться. Тебе, Ваня, купаться еще рановато. Это еще почему? Потому что холодно. Холодно. Вон люди купаются. Да, баня сегодня работает. Ну, сегодня все морские бани в Анапе работают. Мне кажется, они вообще круглосуточно всегда работают. И здесь тоже баня работает. Тепло в этом году, в это время, на крещение. В прошлый год, конечно, тут морозец такой был конкретный. Вода прозрачная. 3 метра глубина, дно хорошо видно.
Можно так поплавать среди уток. Ну давай, как говорится, до буйков и обратно. Вода прозрачная вообще. Чистое море. Это вам не лето, когда тут толпа просто отдыхает. Пустой пляж, чистое море.